А вы знали, что в 1718 году 3 девушки захватили пиратский корабль не за золото, а за зеркало в полный рост? Их капитанша Эмилия Каблук-Роуз устала от грязных парней, которые путали помаду с кровью. Однажды они перехватили галеон с сокровищами, а там оказалась целая коллекция парижских туфель и шелковых чулков. Пираты-мужчины неделю рыдали в трюме. Им пришлось штопать чулки в обмен на еду. А Эмилия? Она открыла бутик на Ямайке. До сих пор говорят, если видишь черный флаг с изображением туфли на каблуке, беги или примеряй.